Всем привет! На связи Алексей Титаренко, и в этом видео будет самая интересная часть, в которой я расскажу и наглядно покажу, как нужно играть на сайте Cryptomania. Та стратегия игры, которую я открыл на сайте Cryptomania, с одной стороны проста, но с другой стороны требует терпения и усидчивости, что с точки зрения психологии дано далеко не всем, в силу азарта и жадности. Поэтому настоятельно рекомендую просмотреть данное видео очень внимательно и вдумчиво и понять, что места азарту и жадности здесь нет. Хочу вам показать мои результаты, чтобы вы видели, что на данном сайте можно играть и выигрывать хорошие суммы, если строго придерживаться правил, о которых я расскажу дальше. Покажу вам свой кабинет, в котором мы можем видеть историю вывода. Посмотрите, какие суммы выводились из проекта. Как видите, менее чем за месяц, каких удалось добиться результатов. В разделе «Игра» мы можем видеть профит, который был получен за все время игры, и чтобы не быть многословным, покажу вам свой кошелек и истории транзакций, в которых видны движения сумм моих личных средств. Итак, как же нужно играть на сайте Cryptomania, чтобы выигрывать? Правило номер 1. Нужно правильно определить размер ставки, исходя из суммы, на которую мы пополняем основной счет. Я рекомендую делать ставку не более 10% от суммы, которая находится на основном счете. А лучше постоянно варьировать размер ставки, начиная, допустим, с 1% и заканчивая 10%. И потом в обратную сторону. И так циклично повторять данные действия. Правило номер 2. Нужно правильно определить размер автовыплаты. И собственно опыта игры не только на данном сайте, я настоятельно рекомендую делать автовыплату не более 2. Это не означает, что нельзя ставить большие автовыплаты. Они также периодически срабатывают. Но как только вы видите, что большие автовыплаты дали просадку основному счету, немедленно уменьшайте ее до 2 и отбивайте потери, постоянно варьируя автовыплаты от 1 до 2. В среднем я закрываю ставку между 1,5 и 2 автовыплат. Тем более, что у нас есть возможность закрыть ставку в любой момент. Как же это выглядит на практике? Давайте поиграем в режиме реального времени и посмотрим, какие результаты мы можем получить. По первому правилу наша ставка должна быть не более 1/1000, что составляет 10% от суммы основного счета, потому что на основном счете у нас 1/100 биткоина. С нее и начнем. В строке сумма ставки вводим 1/1000, начнем с числа автовыплаты 2 и в процессе игры будем смотреть, как ведет себя система. Просмотрев историю моей ставки, можем увидеть, как на прошлых играх работала система и будет ли она давать такие же результаты в текущей игре. Давайте сделаем небольшой анализ по прошлым играм и вернемся к текущей. Прокручивая скроллом таблицу вниз, мы видим, что самое частое срабатывание автовыплаты было именно с числом 2 или же меньше 2. На таких отметках как 1,3, 1,12, 1,7, 1,91, 1,85 и так далее. Красным отмечены проигранные ставки, на которых мы также видим, что автовыплата с числом 2 не сработала. Но таких намного меньше, чем бирюзовых выигрышных. Также вы видите, что я периодически экспериментировал с множителем ставки, выбирая число 5, 10 и так далее, которые оказались проигрышными. Но также мы видим, что игры с автовыплатой 5, 4,83, 2,39 были выигрышными. Это я к тому, про что говорил выше. И такие автовыплаты могут сыграть, но это бывает крайне редко. Чаще всего выигрывает именно автовыплаты в промежутке от 1 до 2. На самом деле нету возможности просмотреть больше 50 последних игр, поэтому я не могу вам показать, как я начинал и почему пришел именно к этому стилю игры. Но в текущей игре, я думаю, вы все поймете. Итак, продолжим играть в текущей игре в режиме реального времени.
Будем заканчивать нашу игру. И напоследок хочу обратить ваше внимание еще раз на то, что мы должны менять размер ставки нашей в поле сумма ставки, исходя из нашего правила от 1 до 10%. Но, как вы видели по игре, не обязательно это делать в какой-то строгой последовательности, да, там, начиная от единицы, 2, 3, 4 и так далее до 10%. То есть мы можем случайным образом выбирать любое значение в этом промежутке и ставить, соответственно, сумму ставки, которую нам подходит в текущей игре. Еще один момент, на который я хотел обратить отдельное внимание. Вы видели по текущей игре, когда выпадал множитель ставки от 0 до единицы, то наша ставка полностью не сгорала. А в минус уходила только лишь часть данной ставки, которая рассчитывается исходя из размера ставки, умноженная на множитель ставки от 0 до единицы. Вот такой вот небольшой нюанс есть в текущей игре, поэтому учитывайте его, и в принципе он даже для нас идет как плюсовой, за что отдельное спасибо администрации проекта. По текущей игре вы видите, каких результатов нам удалось добиться. Практически вдвое мы умножили свой первоначальный депозит. Ну что ж, я считаю, это круто на самом деле. Поэтому этот сайт заслуживает внимания и уважения со стороны игроков. Не стесняемся пользоваться кнопкой «Закрыть ставку» в ручном режиме. Я нею также частенько пользовался, и вы это видели. И вы увидели наглядно, да, когда ставишь большие автовыплаты, большие числа, соответственно, с большой долей вероятности такая ставка проиграет. И вы это увидели на практике. Поэтому, соответственно, рекомендация пользоваться автовыплатой до 2 остается в приоритете. На этом все. Всем спасибо за внимание, удачи и больших профитов.